Всем хай, друзья, с вами Мимка, это мое первое видео по My Singing Monster. У меня 38 левел, ребята. Я хочу создать племя, чтобы мы все там прокачивали. Я могу, ребят, качать 50-60 левелов спокойно каждую неделю. Сейчас, ребят, покажется мой код друга. Вводите его, я создам племя и буду потихоньку приглашать. Это, ребята, эпическая чехарда. Новый монстр, он стоит 1000 гемов. Это было сложно. А ее комбинация шерстибель плюс фанглер. Ну что ж, друзья, на этом будем заканчивать. Всем удачи и всем пока.